Вы задумывались, что происходит, когда вы включаете компьютер, заходите в интернет и открываете любимый сайт. Каждому компьютеру, мобильному телефону или планшету, когда он подключается к Всемирной паутине, выдается специальный личный номер. Он называется IP-адрес. Но что это за адрес? И кто его выдает нам? И зачем? Для начала вкратце о том, что такое интернет. Любопытно, но изначально он появился как секретный военный проект в 1969 году в США и назывался ArpAnet. Общедоступной сеть стала лишь в 1991 году. Арпанет прекратил существование и появился интернет. Интернет — это всемирная электронная сеть информации, которая соединяет всех владельцев компьютеров в мире с помощью кабелей или беспроводной связи. Мы называем ее Wi-Fi. Конечно, соединяет не всегда напрямую. Это можно представить так. Несколько компьютеров, может, десятки или сотни, подключены к одному более мощному. Он называется сервер. А этот сервер может быть подключен к другому такому же и так до бесконечности. Если нарисовать точки, обозначающие компьютеры, и провести линии между ними, то получится нечто похожее на паутину. Неудивительно, что интернет называют всемирной паутиной. И по ее нитям можно связаться с любым человеком в любой точке мира. Неважно, где он живет. В Астане, Москве, Сиднее или Нью-Йорке. Но как компьютеры находят друг друга в этой сети? Не заблудиться им помогает специальный цифровой код. Это и есть IP-адрес. По нему компьютеры узнают друг друга. Он есть у каждого устройства, телефона, планшета, ноутбука и у каждого сервера. IP-адрес можно сравнить с паспортным номером. Правда, он чаще всего длиннее и сложнее. Это цифры с точками и комбинации миллиарды. IP-адреса бывают внутренними и внешними. Что это значит? Представьте, что дома у вас сразу и ноутбук папы, и планшет мамы, да еще и ваш компьютер. Все они объединены в свою собственную домашнюю сеть и подключены к специальному устройству. Оно называется роботом. Так вот, внутри этой сети каждый из вас получает свой IP-адрес. Отдельным будет он у ноутбука, планшета и компьютера. Такой IP-адрес называется внутренним. А если вы со своего компьютера отправляете в интернет какой-нибудь запрос, к примеру, пишете слово в строке поиска, то этот запрос уходит на роутер и уже с него поступает в интернет. Ведь роутер подключен к всемирной сети, и значит у него тоже обязательно есть IP-адрес. И вот такой как раз и называется внешним. По сути, роутер — это как название улицы, а компьютеры вашей домашней сети — это уже отдельные дома на этой улице. Но в последнее время возникает одна важная проблема. Появляется все больше устройств, которые подключаются к интернету. Доступ к глобальной сети имеют практически все современные мобильные телефоны, автомобильные навигаторы, электронные книги, даже телевизоры и многое другое. Понятное дело, что на всех не хватает адресов. И специалисты придумали решение. Кроме постоянных IP-адресов, существуют еще и временные. Их списки хранятся у провайдеров. Провайдерами называются фирмы, к которым мы обращаемся, когда хотим подключить нашу квартиру к сети интернет. У каждого провайдера есть запас временных, или, как их правильно называют, динамических IP-адресов. Как это работает, можно посмотреть на таком примере. Представьте себе парк с огромным количеством скамеек. Какие-то заняты, а какие-то пустуют. Вы можете присесть на свободную, но, правда, выбрать не получится. Вам выделят конкретную, а когда вы ее освободите, на нее тут же посадят кого-то другого. Но вы можете вновь занять уже следующую хотя опять же только ту, которую вам предоставят. Точно так же и с временными IP-адресами. По сути, провайдер — это парк со свободными и занятыми скамейками. Он рассаживает по ним своих клиентов. Это удобно для недолгих выходов в интернет. Например, подключился, получил IP-адрес, проверил почту или прочитал последние новости и выключил свой телефон или планшет, освободив адрес для кого-то следующего. Но такая схема подходит не всем пользователям всемирной паутины. Те компьютеры, на которых хранятся важные базы данных или компьютеры, стоящие в государственных учреждениях, многие наши домашние компьютеры имеют постоянную прописку в глобальной сети, то есть постоянные IP-адреса. К слову, по IP-адресу можно выяснить еще и местоположение компьютера. Это помогает полицейским раскрывать серьезные преступления. Например, ловить кибершпионов или интернет-мошенников, которые воруют данные банковских карт или рассылают компьютерные вирусы. Поэтому IP-адреса можно сравнить еще и с отпечатками пальцев, которые чаще всего злоумышленники оставляют на месте преступления. Ну а узнать свой собственный IP-адрес очень просто. В этом помогут поисковые системы. Например, в строке поиска можно написать по-русски ⁇ Мой IP-адрес ⁇ и цифры сразу же появятся в верхней части экрана.